Вітаю! Фотография виповнюється 170 років. Вона в собі на себе багато історії різних явищ. І всім нам фотографія подарувала багато можливостей. Их цікавих фотографов и стилистов створили ретро-студію. Сегодня я завітала до них у гості. давайте сейчас попробуем сделать с вами то, что мы обычно делаем со всеми. Да, а следовательно, мы перенесем да. вас как-то в другое время и посмотрим, как вы там будете выглядеть. Начнем мы, допустим, с начала 20 века. Вот, и где-то попробуем сделать год 10-15. Мне кажется, что в это время могли быть востребованы вот подобные красотки. Вот, вот это были эталоны красоты внешне и по поведенчески. Мы будем делать так, как вы выглядели в то время. Начнем с платья. Платье реальное, начало 20 века, то есть это реальное платье 10-15 года. Вот, тем модом сделаны. Вот Про особенности прически все-таки больше расскажет Катя. Парики мы не одеваем, опять же, мы к лунаде не обращаемся. Мы делаем как можно ближе к натуральному, что пришло. А как ты думаешь, что мы лучше? Я сейчас, сейчас. совсем немножечко наслаждаюсь, mm -hmm. потому что такой короткой стрижечки нам не надо. Mm -hmm. И тогда ее тоже не было. Это, это так, не делали, Не надо, надо было. открывали височки. Сейчас я вот это mm -hmm. все закрою. Наверное, мы воспользуемся шляпой, потому что она подходит к нам и к общему образу. Mm -hmm. І так буде. Краще. Початок ХХ століття. ХХ століття починається. Образом крихкої жінки квітки. В неї нема майже нічого матеріального. Вона стала об'єктом мистецтва для художників і поетів. Шкіра, що просвічується, у сина талія, ось що було найважливішим для красунь на рубежі століть. Дуже тісний корсет деформував внутрішні органи і часто викликав проблеми з травленням, проводив до важких хвороб, а інколи й до смерті. Не дивно, що саме корсети стали першою мішенню феміністок. Початок століття це безумовне панування стилю модерн. Спочатку в архітектурі, літературі, графіці, безумовно і в моді. я чувствую себя много старше. Так интересно ощущать себя в каком-то таком старинном платье. Ты чувствуешь дух того времени, но на самом деле получится, как будто это твоя бабушка, которая фотографии, которые ты не видела. Вот ты посмотришь потом и скажешь, о, наверное, моя прабабушка даже, вот она именно выглядела именно так. Молодая, нежная и женственная. Давай не Это, наверное, про бабушку Это европейская мода. Mm -hmm. То есть можно себе представить, что, например, в этом прогуливались в Праге, в этом платье. Mm -hmm. По улочкам Праги, надевали где-то кофе. Прекрасно, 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 прекрасно. Давайте, давайте немножко изменим. Ну что, я почувствовала себя просто леди. Проблема, которая существует касаемо женского образа, она действительно очень глобальна и важна. Пропадает женственность. И, собственно говоря, вот этим процессом мы пытаемся э, вернуть вот эту вот настоящую женскую харизму, да, вот женственность, э, эротизм, не сексуальность, которая сейчас преподносится, вот, а эротизм, который есть, собственно говоря, составляющий женский харизм. И для этого женщина должна быть женщиной, она должна быть женственной, прошу прощения за тавтологию. Вот, э, и это мы и делать будем сейчас. Вы в то время, просто вы не знаете, как себя ощущать в то время. Попытаемся сейчас вернуться к живописи. Это стиль открыток 10-15 года, американский, так называемый, стиль Фишера. На этих открыточках присутствовали дамы света, но ну, очень миленькие, э человечные, э нестервозные, э красивые.